Пробачення інтернет. Цікаві думки, актуальні прогнози, важливі дискусії. Все про особливості інтернет-права. Привіт всім слухачам. Вас вітають Михайло Горкуша та Ігор Тищенко. І в цьому випуску пробачення ми виконаємо зобов'язання, зазначені в анонсі до даного подкасту, а зокрема щодо ознайомлення вас з політиками YouTube. А також, як і в попередньому випуску, я продовжу розповідати вам про особливості функціонування партнерської програми. Та почнемо з політик, і за сформованою традицією та з метою передачі змісту мови оригіналу перейдем на русский язык. Стоит заметить, действительно, мы не освещаем материал последовательно, ведь, к примеру, сегодня мы одновременно будем обозначать моменты как из принципов сообщества YouTube, так и из партнерской программы сервиса, но данный контраст, надеемся, лишь более будет способствовать развитию интереса к выпускам и также поспособствует внесению некого разнообразия в форму представления материала. Развивать же обозначенные темы мы будем параллельно, посему общая концепция последовательного ознакомления слушателей с материалом, с сообществом YouTube в целом будет сохранена. Если мы начнем свое знакомство с принципами сообщества, то в первую очередь стоит отметить доступность и своего рода проницательность их изложения, а поэтому в данном выпуске нам не придется говорить о законодательной технике или же отдельных правовых категориях. Возможно, кое-что мы обозначим, но научно исследовать навряд ли пока будем. К примеру, введение про уважение к сообществу YouTube. Цитата. Мы не просим того же уважения, которое оказывают священникам, пожилым людям и нейрохирургам. Мы просто хотим сказать «не пакостите на сайте». Каждая новая прикольная функция сообщества на YouTube подразумевает определенный уровень доверия. Мы уверены, что вы относитесь к этому ответственно, ведь миллионы пользователей уважают наше доверие. Будьте в их числе. В то же время самые принципы сообщества напоминают нам про базовую основу функционирования сервиса отслеживание и блокирование недопустимого, исходя из правил контента, а также обращают внимание на условия использования с оговоркой ⁇ Попробуйте нас понять ⁇ И действительно, это важно, не стоит понижать важность этого момента. Да, сервисами Google можно пользоваться и не читая правил. И если вы будете их использовать по функциональному назначению, исходя из стандартных и повседневных целей и задач, Dash, вероятнее всего, вы не нарушите основных правил и принципов сообщества, но незнание закона не освобождает от ответственности. А посему, если ваша работа с YouTube имеет какую-либо профессиональную составляющую, лучше подойди к этому вопросу соответственно. Мы можем говорить о том, что прежде всего закон, а не какие-либо правила какого-либо сервиса. Но если вы желаете пользоваться ресурсом, другого пути, кроме как подчинения правилам, у вас нет. И соглашаетесь вы с ними уже на этапе регистрации. Хотя стоит отметить, что условия пользования сервисами Google разработаны в духе международно признанных прав и свобод, посему вероятность того, что эти положения будут соответствовать тому или иному национальному законодательству, практически стопроцентная. Вступление вышло довольно долгим, но если говорить об основных началах данной темы, пожалуй, избежать его невозможно. Посему пока перейдем к продолжению об особенностях партнерской программы YouTube. Итак, э, говоря о партнерской программе с YouTube, начнем с ваших первых шагов, когда вы попытаетесь с ними сотрудничать. Э, естественно, вы столкнетесь с регистрацией. Э, чтобы создать свой канал на YouTube и регулярно загружать туда ролики, ничего особенного не надо. Регистрация довольно проста. Здесь вы столкнетесь с необходимостью привязать ваш канал к номеру телефона, чтобы загружать видео длительностью больше 15 минут. Также вы можете выбрать, будут ли видео видны всем или только для вас. Естественно, преследуя цель создать публичный канал с коммерческим заработком, стоит сделать свободный доступ всем. Опять же, стоит напомнить об уникальности контента. YouTube очень сильно за это борется, так же как и Google, потому что он, в принципе, защищает себя от дальнейших судебных дел с нарушением авторского права. При использовании видео аудиофайлов стоит убедиться, есть ли у вас право их использовать. Это обычное напоминание, мы уже говорили об этом в прошлом выпуске и будем говорить в дальнейшем. Авторское право – это камень преткновения для всех видеоблогеров. Что будет, если на вас пожалуются? Саппорт YouTube получит от субъекта авторских прав жалобу на вас, и, соответственно, вы должны будете удалить это видео, либо смириться с серьезным ударом по репутации и будущим удалением канала навсегда. Это было простое напоминание. Прямая партнерка с YouTube. Теоретически вы в данном случае можете подать заявку на партнерство, имея буквально несколько подписчиков и несколько просмотров, но фактически это партнерство никогда не будет одобрено, потому что взаимная выгода от сотрудничества вас с Google отсутствует. Запомните одну простую вещь. Заявку рассматривают живые люди. Это не автоматизированная система, это живые люди, которые мониторят сам контент, его перспективность. Они также мониторят перспективность набора просмотров. И это для них самое главное – перспектива. Потому что канал может иметь сейчас не такое достаточно большое количество просмотров, но в дальнейшем, если у него есть перспектива, то они заключат с вами партнерскую программу. Но если они не увидят достаточного количества подписчиков, хотя бы 500 и достаточного количества просмотров с положительной динамикой, то ответ на вашу заявку будет откладываться в долгий ящик. Хотя, опять же, не существует никакого черного списка в этом случае. Вас никто не запоминает, и отказ не влечет никаких санкций. В дальнейшем они смогут с вами заключить партнерскую программу, когда вы будете подходить для их требований. При регистрации не нужно никаких сканов паспорта и тому подобных вещей здесь не требуется. Вы, по сути, остаетесь конфиденциальны можете указать свое имя в заявке. Но это только в заявительном порядке. Естественно, при каких-то проблемах или в дальнейшем общении с саппортом YouTube они будут уточнять, отвечают ли ваши данные, указанные при регистрации, вашему паспорту для удостоверения и проверки личности. Здесь есть очень тонкий момент, чтобы вы понимали, в чем разница между партнеркой напрямую и партнеркой через медиасеть. Почему партнерка через медиасеть проще? При прямом сотрудничестве с YouTube Google пытается себя защитить, потому что, как я уже сказал, вы не указываете никаких детальных данных о себе. Вы аноним. И при этом с вас никто ничего э, требовать не сможет в случае, э, если вы выложите контент, который будет негативно сказываться на людях, которые его посмотрели. Терпеть будет в этом случае YouTube. И в случае нарушения авторских прав... Эти люди не будут отсылать жалобу саппорту YouTube, они могут сразу подать в суд. И с ними будет иметь дело YouTube и Google, а не вы, потому что вы анонимный пользователь. Поэтому еще на этапе регистрации YouTube проверяет и пытается себя обезопасить от дальнейших проблем. Поэтому они будут с вас спрашивать по полной. Авторское право будет проверяться просто тотально на любой шум, любое изображение и что-либо подобное. Насчет партнерской программы через медиасеть. Медиасеть это крупные юридические лица, связанные с серьезными договорами и контрактами с Google, которые выступают от имени Google и являются гарантом договора о сотрудничестве. От Google к ним меньше спроса, потому что в случае чего они могут заставить отвечать именно саму медиасеть, потому что у них есть юридический адрес, фактический адрес, банковские реквизиты. И их можно привлечь к ответственности, соответственно, к условиям их договора о сотрудничестве. Суть договора с Google в том, что они также гарантируют привлечение партнеров и раздают право на сотрудничество всем, кто подходит под их критерии. В свою очередь, медиасеть получает процент прибыли с вашего дохода. Также при партнерстве с медиасетью есть еще один нюанс. Напрямую, когда вы работаете с YouTube, есть такое понятие, как коммерческие просмотры когда рекламный баннер появляется на ролике, и человек его видит. Но когда человек не хочет смотреть этот ролик, это ну, не то, что ему надо, он его закрывает буквально, допустим, через 3 секунды. А рекламный баннер появится только через секунд 10 на протяжении самого видео. Поэтому э, именно коммерческими просмотрами считается то, там, где этот баннер появился. Соответственно, по статистике это около 60% от всех просмотров на вашем канале. И при этом вы не можете выбирать тематику этой рекламы у себя на канале. Если у вас, допустим, автомобильный какой-нибудь видеоблог, а у вас будет реклама женского нижнего белья, если вам это не нравится, то с этим вы ничего не сможете подделать. А вот при партнерской программе с медиасетью вы сможете настроить под себя тематику рекламы, подобрать самую релевантную для вас рекламу. Собственно, с показов рекламы выхлоп денег у медиасети больше, и они э, имеют с вас тоже достаточно большой процент. Большая часть медиасетей предлагает около 50% от общего дохода, то есть вы делите с ними это все наполовину, но некоторые увеличивают это значение до 70-80%. Такая, например, медиасеть VSP Group предлагает в отличие от большинства аналогичных организаций именно до 80 процентов смонетизированных видео. к тому же именно у VSP Group вы можете монетизировать видео сами, вне зависимости от решения саппорта медиасети, как у других аналогичных партнеров. там они сами решают, когда они будут его монетизировать, когда оно выйдет и когда пойдут деньги за просмотры. Здесь же вы в своем аккаунте сами настраиваете, вы имеете функциональную возможность выбирать монетизацию каждого отдельного видео. Для медиасетей при регистрации самое главное это то, чтобы не было жалоб на ваш канал на YouTube. Все. Все остальное их больше не волнует, они заключают с вами договор, если вы подходите под их критерии. И в дальнейшем YouTube, в принципе, закрывает глаза на то, что у вас там делается, на какие-то присутствия музыки или изображения, на которые у вас нет разрешения. Но при этом, если придет жалоба, то отвечать все-таки вам придется. И, скорее всего, это сильно ударит по репутации канала, так что на самом-то деле все не так просто. Да, спасибо большое за уточнение по поводу партнерки и медиа сетей. Действительно, такие детали довольно важны, и каждый пользователь тоже должен обращать на них внимание. Но лично у меня сложилось такое двоякое впечатление по некоторым моментам. Если можно у тебя уточнить, во-первых, по поводу все-таки приоритетности сотрудничества. То выгоднее по прибыли и по коммерциализации. Все-таки сотрудничество с YouTube напрямую или выбор медиа сети. Как ты думаешь? что ты скажешь по этому поводу. На самом деле здесь множество подводных камней. Если посмотреть объективно на реальность, то когда вы работаете с самим YouTube и вы действительно получили эту партнерку, то вы уже можете не беспокоиться о том, что вас привлекут за... Нарушение авторских прав и тому подобного. Вы сами себе гарантируете успех этого партнерства. Тем более партнерство с Google, с такой серьезной корпорацией. Они очень серьезно следят за исполнением своих же договоров. Вообще успешность монетизации видео очень-очень сильно варьируется от того, с какой именно медиасетью вы работаете. Одни предлагают больший процент. В зависимости, опять же, от показателей самого вашего канала. Если у вас будет просто зашкаливать огромное количество просмотров, популярности, они вам предложат очень большой процент. Естественно, они тоже получат свою большую долю. При этом есть еще один нюанс. Сам вывод денег. Когда вы работаете с YouTube, то есть, в принципе, у вас в аккаунте такая функция, как YouTube Analytics который полностью отображается на диаграммах количества просмотров, вариативности этих просмотров, подписчиков и тому подобного, естественно, денег. А у некоторых медиасетей такой функции просто нет. То есть вы будете не в курсе, сколько вы заработали, как вы заработали, вам просто выставят счет и все. При этом сам вывод денег с партнерки на YouTube проходит через Google AdSense. Поэтому, чтобы вы понимали, это абсолютно отдельный их продукт, отдельный сервис по монетизации интернет-ресурс, через который вы будете, собственно, и работать. С медиасетью вы же можете вывести и на свою карточку, визу, вебмани, то есть есть, в принципе, более демократическая политика, но на самом деле очень-очень большая зависимость от того, какая сама медиасеть, если вы с ней собираетесь работать, то как они сами лично будут к вам относиться. Поэтому стоит очень детально, если вы будете общаться с представителями медиасети, стоит очень обратить внимание на саму их политику, на то само общение, как они себя позиционируют. Потому что в дальнейшем, в принципе, многие-многие видеоблогеры попадали в ситуацию, когда им просто не платили, аргументируя тем, что да у вас же авторские права нарушены, вы ничего не докажете. Поэтому, чтобы не оказаться в заложниках у такого вот договора перед тем, как подписывать, стоит очень на 100, на 120 процентов убедиться в том, что эти люди надежны и будут честно с вами сотрудничать. Да, спасибо. Действительно получается, ну, насколько я понял, все эти особенности, то есть, по сути, мы имеем вариативность 50 на 50. С одной точки зрения, все зависит от того, как себя позиционирует та или иная медиасеть и какая у нее политика вообще работы с клиентами, с пользователями, интернет-пользователями. Да? А с другой точки зрения, мы можем чувствовать более, большую уверенность в партнерке с YouTube напрямую, потому как мы имеем и стопроцентную отчетность и также мы имеем доступ ко всем показателям на основе которых собственно и происходит это сотрудничество но в то же время говоря уже о продукте adsense тут есть довольно таки прискорбный опыт который складывается у пользователей так как google очень таки агрессивно себя ведет в контексте политики накручивание тех или иных просмотров, в частности по веб-сайтам, накручивание кликов, и поэтому здесь тоже много существует в интернете аналитических материалов, с которыми вы тоже можете ознакомиться, но я думаю, в принципе, может быть, в следующих выпусках мы тоже сможем затронуть особенности работы, в том числе и с AdSense. А теперь действительно поговорим о тех рамках, не выходить за которые нас просит администрация сообщества YouTube. Да, именно сообщество, именно такую форму определило его руководство, хотя я с самого начала, как вы слышали, использовал понятие сервис. Все же о рамках. YouTube не предназначен для размещения порнографии, сотрудничает с органами правопорядка и сообщает им об эксплуатации несовершеннолетних. В частности, данное положение перекликается со статьей 301 Криминального кодекса Украины ввоз изготовления, сбыт и распространение порнографических предметов. YouTube также запрещает размещать видео, содержащие сцены грубого обращения с животными, приема наркотиков, изготовления бомб и других безнравственных действий. Этот принцип является смежным со статьей 316 Криминального кодекса Украины «Незаконное публичное употребление наркотических средств». По вопросу же сцен грубого обращения с животными, наши национальные Криминальное законодательство также предупреждает распространение этого явления статьей 299 Криминального кодекса Украины ⁇ жестокое обращение с животными. Другие же вопросы в целом урегулированы разделами Криминального кодекса ⁇ преступления против общественной безопасности, преступления против общественного порядка и морали. YouTube считает недопустимым освещать любое насилие подробно или беспричинное насилие. Видео с оскорблениями администрация YouTube также размещать не рекомендует. Конкретно этот сегмент контента по украинскому законодательству может выступать доказательной базой при квалификации преступлений против жизни и здоровья, а также ряд правонарушений против чести и достоинства, ответственность за которые уже регулируется нормами Гражданского кодекса, а также ряда дополнительных законов. Администрация YouTube также обозначает, что сообщество не является местом для скандалов и просит не размещать жестокие видео несчастных случаев, трупов и так далее. YouTube просит соблюдать авторские права. Да, Игорь об этом детально говорил, но все же в принципах YouTube заложена позиция о том, что можно использовать только те материалы, которые созданы лично вами или же на использование которых вы получили разрешение. Это довольно понятно и прозрачно, но в то же время мы можем отметить именно выделение этого правила в отдельный принцип, так как YouTube действительно очень тщательно и детализированно обращает внимание на подобные вещи. Акцентируется внимание на использовании видеоматериалов, музыкальных дорожек, фрагментов программ, которые защищены авторским правом. Более детально мы акцентируем внимание на этом сегменте работы с YouTube в следующем нашем YouTube выпуске. YouTube также отмечает, что сообщество уважает разные точки зрения, однако не допускает разжигания нетерпимости, а также прочих нападков, угроз, оскорблений, нарушений конфиденциальности. В том числе эти сферы правоотношений охраняются гражданским кодексом и отдельными специальными законами, к примеру, законом Украины про защиту персональных данных. В завершение хотелось бы сказать, что не только мое мнение, но посылаясь на взгляд людей, которые достаточно давно занимаются видеоблогингом, и которых вы наверняка видели, хочется сказать, что если вы этим занимаетесь, то вы должны понимать, что вы занимаетесь творчеством, а не бездушной монетизацией, которая просто приносит вам деньги из ниоткуда. Просто так Google не платит. Google платит за идеи, Google платит за контент, уникальный контент. Это их главный принцип, то, что каждый канал делает свой уникальный контент. Поэтому, опять же, отсылаясь к Юрию Дегтяреву, который очень известный среди видеоблогеров человек, который всегда говорил, что первоначально сделайте то, что будет нравиться самим вам, которая будет показывать качество. Не только нравится вам, но и первоначально показывать качество. То есть у вас должен быть творческий продукт, за который людям самим захочется заплатить, а не просто вам получать за него деньги. Спасибо за внимание. В дальнейших выпусках мы будем уделять уже больше внимания самим тонкостям. Работает с партнерской программой, с YouTube как выводить деньги, как относиться к тем или иным перипетиям в такой работе. Спасибо за внимание, до скорых встреч! Да, действительно, от себя на прощание хочу добавить, что каждый контент, каждый медиаматериал должен создаваться от души, и действительно, правильно сказал Игорь, только потом уже дополнительным бонусом вы сможете получить какое-то денежное вознаграждение, в том числе с партнерских программ. Благодарим за внимание, также высказываем благодарность нашим партнерам, хост-компании Host .IQ, магазину Top DJ и, конечно же, каналу гражданского подкастинга. До встречи в следующем следующем выпуске про бачення. Напоминаю, что следующий выпуск YouTube будет также ориентирован на тему авторского права в YouTube, а непосредственно следующий выпуск будет с сайтом с открытым кодом, а также защите его элементов в интернет. Услышимся. Всего доброго. Правове бачення інтернет. Долучайтеся до нашої спільноти на ilo.net.ua. Приєднуйтесь до нас в соціальних мережах. Правове інтернет. Формуємо український інтернет-правовий простір разом.